Уважаемые коллеги, добрый день! Меня зовут Безносова Любовь Александровна, я врач-педиатр, ревматолог, а также я являюсь старшим преподавателем учебного центра научно-исследовательского клинического института детства Минздрава Московской области. Сегодня мы рассмотрим с вами тему аускультации легких в педиатрии. Безусловно, аускультация – это навык, который хорошо знаком каждому врачу и активно используется, начиная с 3-го курса института. Сегодня в рамках этой темы мы с вами вспомним методику обследования дыхательной системы и правила аускультации. Обсудим методику анализа аускультативной картины легких, особенности номенклатуры дыхательных шумов, основные и дополнительные дыхательные шумы, коснемся особенностей аускультативной картины при отдельных патологиях дыхательной системы, а также мы рассмотрим несколько клинических примеров. При обследовании дыхательной системы педиатры ежедневно используют такие методики физикального обследования, как осмотр органов дыхательной системы, кожных покровов, лица и шеи, оценка характера дыхания, пальпация с оценкой резистентности грудной клетки и голосового дрожания, перкуссия легких, сравнительная и топографическая, а также мы используем аускультацию легких как наиболее информативную методику физикального обследования. При обследовании детей нам важно помнить об индивидуальных нормах некоторых показателей для детей разного возраста. Аускультация – это физикальный метод медицинской диагностики, который заключается в выслушивании звуков, образующихся в процессе функционирования внутренних органов. При обследовании дыхательной и сердечно-сосудистой системы мы используем непрямую аускультацию с помощью стетофонендоскопа. Это важный и простой метод диагностики, который дает информацию о структуре и функции легочной ткани, которая не может быть получена никаким другим простым и неинвазивным методом. Патологические изменения в бронхолегочной системе сопровождаются характерными звуками, которые мы можем обнаружить с помощью стетоскопа. Опытные клиницисты способны выявить изменения звуков легкого, прежде чем будет проведено рентгенологическое исследование. Это особенно важно в тех условиях, когда рентгенологическое обследование невозможно выполнить во время осмотра, например, при осмотре ребенка на дому, или если к обследованию имеются противопоказания, например, при диагностике патологии дыхательной системы у беременных. Безусловно, у каждого педиатра накоплен большой опыт в проведении аускультации, так как респираторная инфекция – это одна из основных причин обращения за медицинской помощью в педиатрии. Наша лекция призвана обновить ваши знания и повторить основные важные аспекты. Для начала вспомним правила аускультации, которые помогут провести обследование наиболее информативно для вас и комфортно для пациента. В помещении, где проводится аускультация, должно быть тихо и тепло. Ребенку старшего возраста необходимо разъяснить, что вы собираетесь делать перед проведением осмотра. Грудная клетка пациента должна быть обнажена или широко открыты места аускультации. Положение врача при аускультации передней поверхности грудной клетки спереди и справа от пациента, при аускультации задней поверхности грудной клетки сзади и слева от пациента. Положение же пациента зависит от его возраста и тяжести состояния. Ребенка со 2-го года жизни обследуют в положении стоя или сидя. При аускультации в положении стоя желательно придерживать пациента свободной рукой и следить за его состоянием. Ребенка грудного возраста мама держит в вертикальном положении, прижав к себе, чтобы успокоить. Ребенка первых 2-3 месяцев жизни можно аускультировать спереди в положении лежа на спине, а сзади положив его грудью на ладонь врача. Аускультация ребенка в тяжелом состоянии проводится лежа, в том положении, в котором он находится. Аускультация проводится последовательно, начиная справа или со здоровой стороны. Проводится с обеих сторон на симметричных участках, в межреберных промежутках. Необходимо выслушивать по 2-3 дыхательных движения в каждой точке. Аускультация проводится сверху вниз, начиная спереди, далее в боковых отделах и по задней поверхности. Во время аускультации в вертикальном положении ребенок должен расслабиться
и отпустить руки. При аускультации задней поверхности грудной клетки предложите ребенку опустить голову, слегка наклониться вперед, а руки свести спереди, держась за плечи. При аускультации боковых поверхностей грудной клетки ребенок может взяться руками за противоположный плечевой сустав или закинуть ладони на затылок. Фонендоскоп прикладывается к телу больного плотно, но не сдавливает ткани. Во время аускультации головка фонендоскопа неподвижно удерживается за конечную часть двумя пальцами. Мы помним, что низкие звуки при аускультации тонов сердца лучше слышны с помощью воронки, а более высокие при аускультации дыхательных шумов с помощью мембраны. Нам желательно выбрать диафрагму фонендоскопа соответствующего размера. Например, ширина раструба для аускультации ребенка раннего возраста не должна превышать 2 см. Как правило, выслушивание начинают при спокойном дыхании ребенка через нос, после чего необходимо попросить его сделать несколько глубоких вдохов через рот, чтобы усилить дополнительные звуки. Если ребенок младшего возраста плачет, выслушивать его следует в момент пауз. В зависимости от поставленной задачи, при выслушивании необходимо менять положение больного, регулировать его дыхание. В некоторых случаях пациенту предлагают покашлять, сделать форсированный выдох. Итак, при анализе аускультативной картины мы последовательно проводим оценку по следующим параметрам. Частота дыхательных движений, при оценке которой не забываем про возрастные нормы частоты дыхания. Тип дыхания, то есть мы определяем основной дыхательный шум. Симметричность дыхания при сравнении аускультативной картины на обеих половинах грудной клетки. И наличие дополнительных дыхательных шумов и их характеристики. Аускультация, безусловно, является субъективным методом оценки. А стетофонендоскопы обладают свойством несколько изменять частоты звуков. Кроме того, возможности акустической чувствительности слухового аппарата каждого человека различны. В 2016 году Европейским респираторным обществом было проведено большое исследование, целью которого была стандартизация звуков, выслушиваемых при аускультации легких. Что интересно, среди дополнительных дыхательных шумов в нем не выделяется такой привычный нам шум, как крепитация, а выделяются лишь различные варианты хрипов. В отечественной литературе используется привычная нам терминология. Механизмы формирования дыхательных шумов тоже в современных источниках трактуются неоднозначно. Поэтому в этой так давно знакомой нам теме до сих пор есть дискуссионные вопросы и проводятся исследования с использованием систем для записи звуковых явлений с компьютерным анализом с целью прийти к единой системе классификации дыхательных шумов. Итак, учитывая наш план обследования, после оценки частоты дыхания в первую очередь мы оцениваем тип дыхания или основной дыхательный шум. Для определения типа дыхания мы оцениваем его характер, интенсивность, сопоставляем продолжительность фаз выслушиваемого вдоха и выдоха и определяем наличие паузы между вдохом и выдохом. В норме выделяется физикулярное и трахеальное дыхание. В отечественной литературе выделяют также пуэрильное дыхание. Это усиленное визикулярное дыхание, которое может быть выслушано у детей с 6 месяцев до 5-7 лет. При патологии выделяют ослабленное визикулярное дыхание, бронхиальное дыхание, отсутствие дыхания, когда дыхание не проводится на пораженную сторону. Сначала рассмотрим типы дыхания в норме. Визикулярное дыхание мы выслушиваем в норме почти над всей поверхностью легких, исключая межлопаточное пространство от 7-го шейного до 4-го грудного позвонков. По данным разных источников, его происхождение описывают вследствие колебания стенок альвеол или как звуки турбулентного прохождения воздуха по крупным дыхательным путям, трахее, долевым и сегментарным бронхам, которые затем отфильтровываются нормальной тканью легких. Поэтому в ряде литературы такое дыхание называется не визикулярным, потому что его происхождение не связывают с нахождением воздуха в альвеолах, а нормальным.
При этом типе дыхания отмечается мягкий, низкий, дующий шум, подобный звуку «ф», где звук вдоха чуть выше, чем звук выдоха. И соотношение вдоха к выдоху 3 к 1. Пауза между вдохом и выдохом не выслушивается. Возрастные особенности нормального визикулярного дыхания в отечественной литературе выделяются в отдельные типы дыхания. Ослабленное визикулярное дыхание у детей первых 6 месяцев жизни и пуэрильное у детей дошкольного возраста. В большинстве зарубежных источников такого деления нет, но отмечается, что интенсивность звука при визикулярном дыхании выше у детей младшего возраста, женщин и астеников. Давайте прослушаем нормальное визикулярное дыхание. Ослабленное визикулярное дыхание может отмечаться при ожирении, во время сна, при местной или общей гиповентиляции, при ограничении дыхательных движений. Усиленное визикулярное дыхание может быть выслушано не только у детей. Оно может быть выслушано при патологии над здоровым легким, которое компенсаторно принимает активное участие в акте дыхания при значительном поражении легочной ткани с противоположной стороны. Жесткое дыхание в литературе описывают как разновидность визикулярного дыхания с удлиненным выдохом. Соотношение фаз вдоха и выдоха при этом типе дыхания 1 к 1. Возникает оно при бронхоспазме, при отеке слизистой бронхов. Но жесткое дыхание может быть выслушано и в норме над верхушкой правого легкого за счет более короткого и широкого правого бронха. Давайте прослушаем жесткое дыхание. Трахеальное дыхание или физиологическое бронхиальное дыхание – это громкий, высокий звук с продолжительной фазой выдоха, с паузой между вдохом и выдохом. Выслушивается как звук «х». Трахеальное дыхание выслушивается в норме в определенных областях аускультации. Над гортанью и трахеей, спереди над рукояткой грудины и сзади в межлопаточном пространстве до 2-4 грудных позвонков. Он образуется при прохождении воздуха через глотку, голосовую щель и надгортанное пространство. Теми же характеристиками, что у трахеального дыхания, обладает и бронхиальное дыхание, когда грубые дыхательные шумы, которые образуются в области голосовой щели и начала трахеи, начинают выслушиваться уже на тех участках над легкими, где в норме должно быть визикулярное дыхание. Длина выдоха в этом случае также превосходит длину вдоха. В этом случае такой тип дыхания считается уже патологическим. Условия, при которых может выслушиваться бронхиальное дыхание, это уплотнение непосредственно легочной ткани или уплотнение легочной ткани извне. И в этом случае выслушивается ослабленное бронхиальное дыхание. Давайте прослушаем бронхиальное дыхание. Также выделяют бронховизикулярное дыхание в норме межлопаточной области в связи с близкой локализацией трахеи и крупных бронхов по отношению к задней поверхности грудной клетки. Также
Бронховезикулярное дыхание может быть выслушано при ряде патологий. После определения основного дыхательного шума, то есть типа дыхания, мы определяем наличие дополнительных дыхательных шумов, а также оцениваем их локализацию, продолжительность, количество, высоту и фазу дыхательного цикла, в которую они выслушиваются. Таким образом, мы придем к пониманию вида дыхательного шума и патологии, с которой он может быть связан. Сначала рассмотрим и прослушаем те шумы, которые выделяются в современной европейской классификации. По ней выделяют такие дополнительные шумы, как хрипы, шум трения плевры, стридер. Хрипы могут быть локальные, рассеянные, распространенные, а также единичные, множественные и обильные. Начнем обсуждение хрипов с сухих хрипов, причинами возникновения которых является сужение участка дыхательных путей. Сухие хрипы делятся на басовые или низкотоновые и свистящие. Сухие басовые или низкотоновые хрипы – это продолжительные низкие звуки, которые характеризуются как гудящие, жужжащие, и возникают они из-за формирования вибрирующих тяжей вязкого секрета в трахее и крупных бронхах при прохождении через них воздуха. Могут быть они выслушаны в начальную стадию бронхита и при хроническом бронхите. Давайте прослушаем аускультативную картину при сухих басовых хрипах. Сухие свистящие хрипы образуются при вибрации тканей при прохождении воздуха через суженный участок бронхиального дерева, при отеке, спазме, накоплении вязкого секрета. Это продолжительный, высокий звук, который напоминает писк или свист. Мы можем услышать сухие свистящие хрипы на вдохе при патологии верхних дыхательных путей. При патологии нижних дыхательных путей, например, при бронхообструкции, хроническом бронхите, фиброзирующем альвеолите, мы услышим экспираторные сухие свистящие хрипы, то есть хрипы на выдохе. Причем иногда они выслушиваются только при форсированном выдохе. Монофонический высокочастотный свистящий хрип может быть выслушан при сужении отдельного бронха вследствие инородного тела или опухоли в этом бронхе. Давайте прослушаем аускультативную картину при сухих свистящих хрипах. Влажные мелкопузырчатые хрипы образуются при прохождении воздуха через жидкий секрет в дыхательных путях. В ряде литературы причина их появления описывается как внезапное открытие дыхательных путей мелкого калибра, сомкнутых в период предшествующего вдоха вследствие отека или склерозирования. Это высокий, мягкий, прерывистый звук. Иногда его описывают как звук открепления застежки липучки. Чаще влажные мелкопузырчатые хрипы выслушиваются на вдохе, но могут быть выслушаны в обе фазы дыхания. Очаговые хрипы в конце фазы вдоха могут быть выслушаны при пневмонии. Двусторонние диффузные хрипы выслушиваются при бронхите, бронхиолите. Давайте прослушаем аускультативную картину при влажных мелкопузырчатых хрипах.
Влажные крупнопузырчатые хрипы, так же как и мелкопузырчатые, выслушиваются преимущественно на вдохе, но могут быть выслушаны в обе фазы дыхания. Связаны они с патологией более крупных бронхов, трахеи, с возникновением в легких больших полостей. Эти хрипы более грубые, продолжительные и низкие по сравнению с мелкопузырчатыми. Звук похож на тот, который образуется, когда пьешь жидкость через соломинку. Такие хрипы могут уменьшаться после кашля. Выслушать влажные крупнопузырчатые хрипы можно при бронхите, отеке легких. При некоторых патологических процессах могут выслушиваться разнокалиберные влажные хрипы. Давайте прослушаем аускультативную картину при влажных крупнопузырчатых хрипах. Шум трения плевры образуется при трении друг от друга воспаленных листков плевры, покрытых фибрином, или при уменьшении нормального количества плевральной жидкости. Это непрерывный, низкий звук, который иногда характеризуют как подобный скрипу при ходьбе по свежему снегу. Он выслушивается локально над пораженным участком грудной клетки, который может быть небольшим. По отношению к фазам дыхания этот шум выслушивается и на вдохе, и на выдохе. Исчезает при задержке дыхания. Шум может выслушиваться при имитации дыхания и может изменяться при надавливании фонендоскопом и наклоне в здоровую сторону. Тогда как кашель, глубокое дыхание, напротив, не изменяют интенсивность этого шума. Давайте прослушаем аускультативную картину при шуме трения плевры. Стридер, слышимый при аускультации или на расстоянии, это признак обструкции верхних дыхательных путей. Это грубый монофонический звук, который слышен больше на вдохе, который можно услышать в том числе и на расстоянии от пациента без использования стетоскопа. Он возникает при быстром прохождении турбулентного потока воздуха через суженные дыхательные пути, расположенные вне грудной полости. Стридер встречается при ряде острых, в том числе жизнеугрожающих патологий, таких как острый стенозирующий ларинготрахеит, эпиглотит, обструкция дыхательных путей народным телом, коклюш. Также он может встречаться при ряде хронических состояний, таких как ларинго- или трахеомаляция, при опухоли гортани. Клинически при этом состоянии мы также можем наблюдать инспираторную одышку, шумное дыхание, вынужденное положение пациента. Давайте прослушаем аускультативную картину при стридере. В отечественной литературе также выделяются такие патологические шумы, как крепитация и плевроперикардиальный шум. Крепитация возникает в альвеолах при наличии в них небольшого количества воспалительного эксудата и характеризуется как разлипание множества альвеол на высоте вдоха. Это признак начальной и конечной стадии пневмонии. Характер шумов при крепитации не изменяется после кашля. Давайте прослушаем аускультативную картину при крепитации.
Плевроперикардиальный шум может быть услышан при воспалительном процессе участка плевры, прилегающего к сердцу. Локализуется он по левому краю относительной тупости сердца. Этот шум может усиливаться при вдохе и выдохе, уменьшается или исчезает при задержке дыхания. Так его можно отличить от шума трения перикарда. Также он может сочетаться с шумом трения плевры. Итак, мы с вами рассмотрели и прослушали характеристики основных и дополнительных дыхательных шумов. При аускультации в реальной практике этот план поможет вам в определении патологии. Давайте прослушаем варианты аускультативной картины при некоторых патологиях, которые встречаются в клинической практике. Оценивать их мы будем, естественно, в сопоставлении с другими методиками физикального обследования. Бронхообструктивный синдром может быть проявлением как острых состояний, таких как острый обструктивный бронхит, бронхиолит, так и хронических, таких как бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких. При аускультации выслушиваются удлиненный выдох, экспираторные свистящие хрипы. Клинически мы также можем увидеть симптомы дыхательной недостаточности, вынужденное положение пациента, экспираторную одышку. Давайте прослушаем аускультативную картину при бронхообструктивном синдроме. При пневмонии ранними и важными клиническими признаками являются симптомы дыхательной недостаточности. Симптомы пневмонии часто неспецифичны и зависят от возраста пациента и инфекционного агента. При обследовании мы можем увидеть притупление перкуторного звука над пораженным участком легкого, при аускультации асимметричное проведение дыхания, ослабление дыхания в области очага пневмонии, бронхиальное дыхание в сочетании с крепитацией или мелкопузырчатыми хрипами в этой же области. Также мы помним о том, что пневмония, вызванная атипичным возбудителем, таким как пневмококк, часто может проявляться скудными физикальными признаками, тогда как атипичная микоплазменная пневмония может проявляться разнокалиберными хрипами, в том числе мелкопузырчатыми с асимметрией в аускультативной картине. При подозрении на пневмонию требуется проведение рентгенографии грудной клетки. Давайте прослушаем аускультативную картину над пораженным участком при пневмонии. Одним из осложнений пневмонии может быть воспаление плевры. При аускультации отмечается асимметрия аускультативной картины, на пораженной стороне ослаблены дыхательные шумы. Локальный шум трения плевры, который мы с вами сегодня уже прослушали, может сочетаться с аускультативными признаками очагового поражения легких. В плане обследования мы также будем учитывать такие физикальные признаки, как боль в груди, притупление перкуторного звука локально. Пневмоторакс – это наличие воздуха в плевральной полости, вызванное уменьшением отрицательного давления в плевральной полости и частичным или полным коллапсом легкого. Клинические проявления варьируют в зависимости от степени спадения легкого и повышения давления в плевральной полости. Они могут включать боль в грудной клетке с радиацией в плечо, одышку и сухой кашель. При сравнительной аускультации обнаруживается ослабление или отсутствие дыхания на пораженной стороне. Давайте прослушаем аускультативную картину при пневмотораксе. –
Помимо сравнительной аускультации, с помощью фонендоскопа может проводиться обследование методом бронхофонии, при котором оценивается проведение голоса с бронхов на грудную стенку. Фонендоскоп укладывают на симметричные участки грудной стенки. Во время аускультации ребенок произносит фразу «чашка чая». У здорового ребенка разговорная речь четко не выслушивается. Усиленная бронхофония, как правило, указывает на патологию. Хочу представить вам несколько клинических примеров. У пациентов, которых мы сейчас с вами услышим, патологические шумы будут слышны при осмотре даже на расстоянии, без помощи стетофонендоскопа. Первый клинический случай. Второй клинический случай. Третий клинический случай. Я думаю, все слушатели правильно определили патологический шум, который мы можем услышать во всех этих трех случаях. Это стридер. И наверняка слушатели задали себе несколько вопросов. Какой возраст у пациента, которого я только что услышал? Как он выглядит? Как давно у пациента развилось это состояние? И что предшествовало данному состоянию? Возможно, вы захотите узнать, какие еще симптомы беспокоят пациента, нет ли у него повышения температуры, вакцинирован ли пациент. В первом случае педиатры, скорее всего, узнают патологию, которую встречали в своей практике не раз. Давайте еще раз обратимся к нему. Итак, перед нами пациент первого полугодия жизни, в анамнезе жизни которого известно, что он нормально рос и развивался. В течение нескольких дней у ребенка отмечается кашель, стридер, нарастающие признаки дыхательной недостаточности, цианоз губ. Кашель обращает на себя наибольшее внимание. Он приступообразный, малозвучный, сопровождается апноэ между приступами. При кашле ребенок высовывает язык, возможно появление язвочки на уздечке языка. Этот пациент с тяжелым течением коклюша, наверняка коллеги узнали диагноз уже по звуку кашля ребенка, нуждается в оказании неотложной помощи в стационаре, в котором есть реанимационное отделение для пациентов с инфекционной патологией. В плане анамнеза у пациента с коклюшем мы уточним, начата ли вакцинация ребенку, а также нет ли в семье болеющих детей или взрослых. Во втором случае мы также определим дополнительный шум как стридер, но обратите внимание на характер кашля. Ребенок умеренно беспокоен, но мы не видим при осмотре пациента настолько же выраженной дыхательной недостаточности, как в первом случае. При сравнении с остальными примерами мы слышим более высокий звук. Из дополнительных данных нам известно, что мальчик дошкольного возраста в течение дня он не предъявлял жалоб. Состояние развилось остро,
Перед этим мальчик спокойно играл в своей комнате с игрушками. Перед нами пример пациента с неотложным состоянием. Наверняка педиатры уже догадались. Этот характерный звук издает свисток, с которым играл мальчик и который попал в дыхательные пути. Пациенту с инородным телом дыхательных путей требуется экстренная госпитализация с проведением бронхоскопии и извлечением инородного тела. В третьем случае мы также можем услышать стридер. Из дополнительных данных нам известно, что данное состояние, эпизоды шумного дыхания, видимого втяжения уступчивых мест грудной клетки, стридера, наблюдалось у ребенка с первого месяца жизни, не постоянно, чаще во время сна, при беспокойстве и плаче. Проявления несколько усиливались со временем, повышение температуры тела у ребенка не отмечалось, лабораторные исследования не показывали отклонений. В остальном ребенок развивался и рос нормально. Аномалии и пороки развития дыхательных путей – это одна из нечастых, но встречающихся причин шумного дыхания и развития стридера у детей раннего возраста. Ларингомаляция – это наиболее частая причина врожденного стридера у новорожденных и грудных детей. Ребенку с подозрением на ларингомаляцию необходима консультация оториноларинголога и плановое обследование по показаниям, в том числе с целью исключения других врожденных пороков развития. Таким образом, мы рассмотрели 3 клинических случая со сходной аускультативной картиной и совершенно разным анамнезом, диагнозом и подходами к пациенту. Для самостоятельного повторения и более глубокого изучения материала по теме аускультации в педиатрии мы рекомендуем вам воспользоваться материалами, представленными на слайде. Итак, уважаемые слушатели, сегодня мы с вами вспомнили основные моменты в проведении оценки дыхательной системы в педиатрии методом аускультации. Прослушали основные и дополнительные дыхательные шумы, а также напомнили себе аускультативную картину при некоторых патологических состояниях. Надеюсь, сегодняшняя лекция была вам полезна. Большое спасибо вам за внимание и успехов в работе!